Я иду по авеню, неровно думаю. Хотел прожить день нормально, снова натворил хуйню. Человек проблемы, вечно живу. Кричат вокруг люди, наконец заняться делом. Но я зарегаю бабку, соседку в OnlyFans. Пусть вместо отдыха в парке себя зафармят бабки. Дэпну хату в казик и всю свою зарплату. Зачем? Да я сам не знаю. У меня свистит башка от рассудка далека. Все крутят пальцем у виска. Иду куда глаза глядят, меня чуть потерять. Ведь у меня день и ночь я молюсь, чтобы кто-то вылечил голову мою. Стать другим не могу, такой башки не пожелаю врагу. Ведь перевел дедушку я через переулок. Оказалось, там нельзя, и он сел на 5 суток. Рассказал анекдот прохожий, чтобы не грустила. Тоже знал, что всю ее семью вчера сбила машина. И вот так всегда я хожу туда-сюда. Ни мозгов, ни совести, ни стыда. Дело во мне или вокруг, что в ушах за странный звук.